Ничего себе. Мы отошли минут на 10. Там время идет по-другому. Уже прошли десятилетия. У них уже индустриальная революция. Мы пропустили Ренессанс. Да, облом. А вдруг мы для них боги? Что за дураки на нас весь день пялятся? Не знаю, но я устал смотреть на брокколи в ее зубах. Нет, сомневаюсь. Что это? Кажется, это самолеты. Да, они догнали наше время. О, господи, смотри, у них тоже есть Starbucks. Обалдеть. Да уж, они повсюду. Что там происходит? Роб, вставай. Кажется, Осторожно. я слеп. Ты в порядке? У них там война идет.